Если мы будем в Боге, Господь будет с нами. Если не будет хотеть так, как хочется нам сейчас, мы будем переносить эту тяжесть недостатков пищи, как ничто. А те, которые будут не в Боге, на тех будет послан алчба, называется в Писании, и в несколько раз будут больше съедать и не будут сыты. Вот это вот будет. С Богом, потому и наказывали нам предки. И где плохо будет хорошо, а без Бога, где хорошо, там плохо. И сами испытали.